Дорогие друзья, я рада приветствовать вас из солнечной Испании. Благодарю всех за интерес к моему каналу. Особое спасибо за лайки и комментарии. И, конечно, отдельное спасибо моим постоянным зрителям за поддержку. Спасибо, друзья! Сегодня пятница, и, пожалуй, самое время отвлечься от своих повседневных забот. Поэтому приглашаю вас познакомиться с моей испанской жизнью. Для тех, кто не в курсе. Зиму я живу в Испании, а лето в Финляндии. Это давняя финская традиция – зиму проводить на юге. Поэтому финны давно улюбовали для себя юг Испании, город Фуэнгиролу. Его вполне можно назвать финской столицей Испании. Зимой здесь толчется около 20 тысяч финнов. Постоянно проживает около 4 тысяч финнов. 20 тысяч приезжают на зимовку, и еще неизвестное количество туристов приезжает на короткий срок. Поэтому всюду слышится финская речь. Иногда кажется, что я никуда не уезжала из Финляндии. Здесь есть все. Финские рестораны, бары, врачи, массажисты и даже школы. Поэтому, кому интересно, пожалуйста, проходите, присаживайтесь, устраивайтесь поудобней. Почему я уезжаю на зиму в Испанию? Ну, наглядный пример. Посылаю в Финляндию фото. У нас праздник. Они мне присылают в ответ фото. У нас тоже. Больше похоже на похороны. Но у финнов собраться на похороны – это тоже праздник. Суруюхла. Буквально переводится как праздник горя. Горестный праздник. Поэтому, конечно, по темпераменту мне испанские праздники подходят гораздо больше. В общем, Испания – это страна-праздник. У испанцев смысл жизни – disfruta la vida, наслаждение жизнью. И вся жизнь этому посвящена. Здесь две фазы – праздник и подготовка к празднику. Испанцы не просто празднуют, испанцы не просто отмечают праздники, они ими живут. Фиеста – это праздник. Никто не думает о работе, о завтрашнем дне, о каких-то проблемах. Праздник – это праздник. Когда финны бухтят испанцам: приезжайте к нам в Финляндию, мы научим вас работать. Испанцы смеются в ответ: приезжайте к нам в Испанию, мы научим вас отдыхать. Неделю назад мы ездили на карнавал в Кадис. В Малаге в WhatsApp есть группа «Поездка с друзьями». Вот выбрали себе друзья, частные лица, маршрут, организовали поездку, заказали автобус и поехали на выходные тусить. В прошлом году я ездила на этот карнавал с другим агентством путешествий. Захожу в автобус, и там все в карнавальных костюмах. Одна я, как лохушка в цивильном, расстроилась невозможно. Поэтому в этом году я подготовилась серьезно. У меня было 2 костюма. В пятницу мы приехали в отель за городом, остановились, ужин в 9 часов вечера, потом танцы. И что вы думаете, в 9 часов утра они все как огурчики, все пришли на завтрак. Я думала, они будут отсыпаться после танцев. Нет, все. Что мне нравится у испанцев, у них умеренность в питье. Вот никто из нас, из 70 человек, абсолютно не напился. В общем, с утра мы побежали в ближайший городишко посмотреть достопримечательности. В Испании, здесь на юге, в принципе, абсолютно в любой деревушке есть какие-то достопримечательности.
какие-то кафедральные соборы, крепости, которым по 500 лет. Где-то здесь вот бродили, ходили римские легионеры. Вот, пожалуйста, где-то мы гуляем за городом, любуемся там какими-то садами. Пожалуйста, каменные столы, колодец, а вот каменная корыта. Здесь когда-то римляне останавливались на привал, и здесь это водопой для лошадей. В общем, мы пошли в город, посмотрели, там кафедральный собор, прошлись по этим улочкам, все замечательно. И потом, после полудня, поехали на карнавал в Кадис. Это такой карнавал, куда съезжаются люди со всей Испании. Стоят десятки экскурсионных автобусов. Народ приехал веселиться. И этот карнавал длится 10 дней. Мы там провели 3 дня. Вот мы приехали где-то после полудня и уехали за полночь. В общем, мы приехали в гостиницу, было 1:30, наверное. И я думала, когда шла на завтрак утром, я уже думала, точно, наверное, там никого не будет. Ничего, все как огурчики, все, в 9 часов они уже все на завтраке. В общем, мы опять позавтракали, опять собрались и опять поехали на продолжение. А на второй день у меня был костюм монашки. Но это был не обычный костюм, а такой для карнавала. Там была такая сделана мощная грудь и не менее мощная задница. Поэтому, когда я появилась перед своими одногруппниками, конечно, мужчины пришли в полный восторг и тут же бросились ко мне с просьбой: «Сестра, хочу исповедоваться». Это все было смешно. Я, в принципе, никому не отказывала. Всех исповедовала. И даже так увлеклась, что мы приехали в Кадис. Я еще и в баре, и всех там благословляла. Все, пейте, милые. На этом карнавале костюмы всякие разные. Кто во что гораст. И практически все люди в костюмах. Я, в общем-то, показывала уже разные костюмы. И люди тусуются от души. И мы там опять протусовались, все оценили мой костюм и решили, что на будущий год, когда они поедут опять на карнавал, решили, что мужчины будут в костюмах священников, а женщины в костюмах монашек. Так им пришелся мой образ. Сразу посмотрели, сказали: «Наш человек!» И сказали: «Слушай, а почему ты не участвуешь в нашей группе Фуэнгирола?» «Пожалуйста, приходи в субботу, мы собираемся, давай, приходи к нам, такой человек нам нужен». Здесь вот носики-курносики появились, черт бы их подрал. Ну ладно. Никуда теперь не уедут. Пока я не уберу камеру, они отсюда никуда не уйдут. От пионеров не отвязаться. В общем, 2 главных праздника. Пасха и Рождество. Прошло Рождество, начинается подготовка к Пасхе. Начинают они там что-то строгать, мастерить свои эти лафеты для выноса святых из церкви. Что-то красят, драят, украшают. Репетируют вынос этих лафетов по ступеням, развороты на узких улочках. И в пасхальную неделю в любой испанской деревне обязательно будут празднества по поводу Пасхи, какие-то шествия и спектакли. В Малаге устраивают грандиозные шествия. На Пасху съезжаются сотни тысяч туристов. Надеюсь, в этом году погода не помешает празднествам, как это случилось в прошлом году. Конечно, первое, что и главное, что нас интересует в Испании зимой, это погода. Комфортные 18-22 градуса располагают к времяпровождению на улице. Сама природа в Испании, в Андалусии, очень разнообразна. Море, горы, ущелья, пещеры, реки, поля, леса. Сейчас цветут апельсиновые деревья, миндальные деревья. Потом зацветают вишневые сады. Это все невероятно красиво. В Андалусии очень живописные белые деревья, Пуэблос, Бланкос. История региона очень древняя. Здесь до сих пор сохранились постройки времен римлян. Время, когда здесь жили арабы, тоже оставило свой след. Множество архитектурных памятников, дворцы в Гранаде, Севилье.
мечеть Мескита в Кордобе. Это все очень впечатляет. Интересно было побывать во дворце, где Колумб сообщил королям об открытии Америки в 1493 году. Соскучились по снегу? Не расстраивайтесь! Отъезжаете 200 километров от побережья, и там Сьерра-Невада. Снег и горнолыжные курорты. А как насчет общения? Испанцы громкие, эмоциональные и невероятно общительные. Испанцы обожают болтать. Посреди улицы останавливается машина, и водитель из окна начинает пытать, как дела у Пепо или Хосы, шедшего по улице. Движение останавливается, все ждут, но никто не возмущается, ведь человеку надо узнать, надо убедиться, что у Пепы все в порядке. Никто не торопится, потому что общение – это одна из главных ценностей испанцев. Даже если вы не очень говорите по-испански, вас обязательно вовлекут в беседу. Несколько лет назад я сидела в баре, в кафе на набережной в Аликанте. Не было свободных столов, женщина ходит, места нет. Я говорю, присаживайтесь. Она воспользовалась приглашением, потом мы еще одну пригласили, и начался разговор. У одной сын всю зиму купается в море, другая рассказала, что она на лето уезжает в горы на дачу. Рассказали, как они проводят время, какие льготы для пенсионеров. И спросили, посетила ли я авианосец, который прибыл в порт Аликанте и так далее. Стою в очереди в кассу в магазине. Приходит молодая мамаша с коляской, с младенчиком. Все кассирши бросают работу и бегут сделать козу младенцу. Очередь не ропщет, понимающая, улыбается и тоже выражает умиление. Кстати, если у вас мало покупок, то чаще всего вас пропустят вперед. Ритм жизни испанцев – никаких стрессов. Утро начинается с кофе и тоста с рубленными томатами. Затем работа, но без фанатизма, чтобы вечером остались силы для встречи с друзьями. Здесь в туристических местах перерыв на сиесту в магазинах и ресторанах встречается не так уж часто, но во многоэтажках висят напоминания: сиеста с 2 до 5. Уважай покой соседей. В сиесту не обязательно спать, часто это просто тихий час. Мне испанский ритм жизни очень подходит. Никто не бежит, не переживает из-за пустяков. В выходные святое дело – обеды с семьей. Все принаряжаются и отправляются в ресторан. С собой везут стариков в креслах, младенцев в качалках. Всем весело, все смеются, все болтают. Пикник на пляже с друзьями тоже запросто. В Аликанте, например, в выходные днем устраивались танцы на улице возле бара. Испанская кухня. Медленное наслаждение. В Испании еда – это не просто способ насытиться, это ритуал. Здесь никто не ест в спешке. Даже обычный завтрак – это 30 минут с чувством, с толком, с расстановкой, в кафе, за кофе и беседой. Ни один испанец не будет есть на бегу, ведь еда – это удовольствие. Если увидите кого-то жующего в транспорте, это иностранец. Развлечения здесь не кончаются. Каждый день праздник. Культурная жизнь. Если вам не хватает местных развлечений, то скоростной поезд доставит вас в Мадрид за 2,5 часа. В Мадриде есть все. Каждый раз, когда кто-то жалуется на наступление зимы, я предвкушаю свою зиму в Испании. А теперь, дорогие друзья, мне пора собираться в Рим. Меня пригласили на выставку Караваджо. Поэтому прощаюсь с вами, благодарю за внимание и до новых встреч. Всем пока!